Они меня выгнали в кузов. Засранцы такие. Ну и ладно. Едем в кузове. Все, отлично. Ух ты! Да, блин, что не хватаешь-то? И дрова везет, блин. Ага. Вообще на изи. Едем? Вау. Офигеть. Вот это офигеть. Ах ты, какая красота. Ребята. Офигеть. Там река горная. Привет!
Где? Ой. А! Тренер предлагает здесь поэндурить. И желающие. Я буду нырять. Привет! Да-да-да! Коровки му! От Коли привет!
А, боже! Я чуть не улетел. Фу, пыльно. Эх, камера с краном впишется высоты. Высоты здесь офигенные. Ага, лоб. Тренер и здесь предлагает поиндурить. Вот прям туда ходом. Прямо, короче. Мяу. Шеф!
понижайку. Ой. Понижайку, понижайку. О. Ух ты! Ой. Дорожка. Такая. Ай. Опа. Это да. Так. Офигеть. Все говорят так, это все Офигеть. Тренер. Фу. Красавчик!